Здравствуйте, меня зовут Виктория Швайц, я практикующий психолог, и сегодня мы поговорим о том, как можно снизить хронический стресс. В прошлом ролике мы с вами говорили о том, какие 14 признаков помогут вам понять, что вы находитесь в хроническом стрессе. А, Если вы уже долгое время пребываете в стрессе, самым действенным способом выхода из него будет выход из ситуации, которая провоцирует стресс. Я поясню. Например, вы находитесь в обстановке, на работе, в обстановке, которая постоянно провоцирует стресс. Например, ваш начальник самодур. Он не знает, чего он хочет, постоянно дает какие-то совершенно противоположные инструкции, морочит вам голову, вы постоянно пребываете в стрессе. В этом случае самым лучшим способом будет смена работы. То же самое справедливо, если говорить о личных отношениях. Если вы находитесь в отношениях, которые постоянно держат вас в зоне стресса, которые постоянно заставляют вас остро реагировать на что-то, то, естественно, самым лучшим выходом из ситуации было бы выйти из этих отношений. Просто не общаться с людьми, которые вызывают в вас стресс. Однако это все хорошо в идеальном мире. А в реальной жизни далеко не каждый может себе позволить вот таким образом кардинально поменять свою жизнь. Ну, или просто уволиться и пойти искать новую работу. Поэтому в этом ролике мы рассмотрим с вами возможные пути снижения уровня стресса для тех, кто вынужден оставаться в ситуации, которая гарантированно приводит к стрессу, а затем по истечению какого-то времени и к хроническому стрессу. Для этого нам нужно понять, как стресс действует на человеческий мозг. В стрессовой ситуации рациональный мозг человека, его еще называют неокортекс, то есть та часть мозга, которая отвечает за принятие решений, за контроль над эмоциями, она как бы отходит на второй план. А на первый план выпрыгивает просто вот, захватывает весь первый план эмоциональный мозг человека. Мозг, который отвечает за производство эмоций. И что же здесь происходит при хроническом стрессе? Когда человек находится в хроническом стрессе, его мозг, определенные области его мозга повреждаются. Я говорю сейчас о отдельных частях префронтальной коры головного мозга. Именно эти части ответственны за регуляцию поведения и за управление эмоциями. И в результате что получается? Человек находится в хроническом стрессе, и он не в состоянии контролировать свои негативные эмоции. Все видится ему исключительно в негативном свете. Все плохо, любая ситуация обязательно заканчивается полным провалом, все будет очень плохо, будущее очень его тревожит. Вообще любое событие вызывает очень сильную тревогу и даже панику, которая потом со временем может перейти в депрессию. Поэтому вот учитывая эти повреждения, которые наносятся головному мозгу, и учитывая то, что рациональный мозг практически не задействован вот в этих стрессовых реакциях, очень действенным способом при хроническом стрессе будет переключение. Что это значит? Когда вас захлестывают негативные эмоции, постарайтесь переключить мозг на решение каких-то задач. Это могут быть простые математические задачи, это может быть какая-то компьютерная игра. То есть задействуйте свой рациональный мозг. Можно просто посчитать количество картин в комнате, количество карандашей в стакане, или сосчитать, какой сегодня по счету день в году. Это позволит эмоциональному мозгу немножко уйти в тень, да, и бразды правления возьмет мозг рациональный. Второй способ переключения, вот здесь же следует упомянуть, это прогулка. Если вам позволяют обстоятельства, я рекомендую вам выйти и прогуляться, лучше в быстром темпе. Это тоже поможет вам отвлечься от негативных эмоций. Третий способ борьбы с хроническим стрессом –
Не накручивайте себя, перестаньте себя накручивать, потому что, ну, есть большая вероятность, что вот находясь в хроническом стрессе, вы постоянно об этом думаете, да, то есть вы стрессуете еще больше от того, что вы думаете о том, что вы находитесь в стрессе. Вот такая получается история, да, такой замкнутый круг. И поскольку вы себя накручиваете, вы постоянно думаете об этом, уровень стресса у вас все время повышается. Четвертый совет. Необходимо наладить режим сна. Это, пожалуй, один из самых важных советов, если речь идет о борьбе со стрессом. То есть за 1,5-2 часа до сна вы убираете все гаджеты, все экраны. Это может быть телефон, планшет, экран телевизора. Да, вы таким образом спасаете свои глаза от синего света, который излучает экран. И вот именно синий свет и мешает вашему мозгу заснуть. Он излишне возбуждает мозг, и заснуть становится сложно. Следующий совет. Перед сном добавить какой-то расслабляющий ритуал. Это может быть горячая ванна, это может быть прослушивание какой-то музыки спокойной, это может быть прослушивание аудиокниги, например, тоже такой спокойной, не погони, стрельба, а что-то вот спокойное. Следующий совет, пятый совет, шестой совет. Займитесь танцами или любыми другими практиками, которые включают ритмичные движения. Бейте чечетку, например. Да? Именно вот эта ритмичность позволит вам навести порядок в своих внутренних процессах и таким образом снизить стресс. 7 совет. Начните петь. Даже без голоса, без слуха начинайте петь, потому что это выдохи, да, это длинные хорошие выдохи, а именно дыхательные практики очень важны при борьбе со стрессом. Человек, находящийся в стрессе, он забывает дышать, он как бы вдыхает, и вот и воздух держит очень долго, и выдохи у него получаются очень неглубокими. А пение именно учит вас делать хорошие длинные выдохи. Следующий совет. Попробуйте подражать всем телом. Дрожание – это очень действенная практика при борьбе со стрессом. И ее очень часто вы можете наблюдать у животных, у домашних любимцев, которые после пребывания в какой-то стрессовой ситуации начинают либо дрожать, так мелкой дрожью, да, либо бегать по квартире. И то, и другое позволяет им снять стресс достаточно быстро и эффективно. Следующий совет – это уже упоминавшиеся выше дыхательные техники. Они могут быть самые разные. Я рекомендую вам, например, технику, которая называется дыхание по квадрату. Это значит, что вы делаете вдох на счет 1, 2, 3, 4 секунды, затем пауза на пару секунд и выдох также на 4 счета, на 4 секунды. Вот такие техники, такие практики помогут вам контролировать уровень своего стресса, когда речь идет о хроническом стрессе. Если же вы хотите всерьез поработать с хроническим стрессом, если вы хотите повысить собственную стрессоустойчивость, вам понадобится поддержка психолога. Здесь работа уже производится на уровне ваших убеждений, которые заставляют вас поступать именно таким образом, очень сильно реагировать на какие-то ситуации, да, и жить в ситуации тревоги постоянной. Здесь, кроме того, идет поиск и переработка травм из прошлого, тех ситуаций, которые привели к тому, что сегодня вы живете в постоянной тревоге, что вы страшитесь неопределенности, что вы отчаянно боитесь утраты контроля и пытаетесь все делать прекрасно, во всем быть самым лучшим. После переработки застрявших негативных эмоций из прошлого и замена существующих убеждений на более позитивные и более реалистичные, как правило, уровень стресса снижается, повышается стрессоустойчивость и формируется способность контролировать свое поведение в ситуации стресса. Если вы хотите избавиться от хронического стресса при поддержке специалиста, ну то есть меня, вы можете записаться на консультацию в личных сообщениях в Instagram
или Telegram, или по электронной почте. Все ссылки даны в описании к этому видео. Если вам понравилось это видео, если вы нашли его интересным, информативным, пожалуйста, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Спасибо.